Любопытство. Преодолеть испытания. Изначально это было перешагнуть через себя. Это было странно. Я думаю, наверное, ожидание. Освобождение. Это оргазм. Вот что-то такое. Но ощущения те же. Наверное, мой первый камин-аут был перед самим собой. Мне было 20 лет, и это были мои друзья, очень хорошие, близкие мне люди. Мне было 24 года, это был камин-аут перед моей матерью. Об этом не получается молчать. Я помню все до мелочей. Такие моменты не забудешь. Камин-аут процесс очень индивидуальный. Дитя с глубокого села, ведь это все картошка, уже все как обычно. Свиньи, куры, ну и я вместе с ним. Последней такой точкой у нас был Одесса Прайд и, в общем-то, большое количество выступлений и открытых каких-то интервью. Моим одногруппникам я сначала сказал, что я трансгендер, не говорил, что я гомосексуал. Боже, у меня есть такая печаль, такое горе, я не знаю, что мне делать, друзья, помогите мне, я лесбиянка. Сказать фразу, что я гей, вообще не сложно. Мне не нравятся девочки, мне нравятся мальчики, я гей. Я вот гей, и, возможно, я буду выглядеть по-другому. Кто удивляется, кто сидит очень тихо, вот так вот голову опустил. Да, действительно, у людей есть право жить со своими иллюзиями, и в том числе и с иллюзиями относительно меня. Но у меня теперь нет потребности, нет необходимости их не разочаровывать или каким-то образом поддерживать их иллюзии. Это когда есть недомолвки, какие-то недосказанность, это, естественно, и не совсем дружба. Потому что намного легче жить, когда ты знаешь четко, кто твой друг, а кто твой враг. Ориентация не есть проблема, проблема гомофобия. Если ты это сделал один раз, дальше будет все очень просто. Жизнь становится намного легче, когда тебе не нужно носить маски от самого себя и не нужно прятаться. Ушло внутреннее напряжение, ушла потребность постоянно контролировать свои слова, свои действия, свои взгляды. Очень многое изменилось в отношениях с родственниками. Отношения с многими людьми стали более доверительные. Я чувствую себя намного легче, собственно, мне никогда не хотелось скрывать. Нету никакого рецепта камин-аута. Мы закаленные личности все. Выходить из шкафа нужно осознанно. Не бояться и не упускать ту жизнь, которая проходит мимо. Быть более открытыми, быть более смелыми. В конце концов, те 20, 25, 30 лет, которые вы проживаете, она бывает один раз в жизни. Чаще всего люди подозревают это, они просто хотят это от вас услышать. Ребята, готовьтесь, переступайте через себя, вы будете свободны. С любой стороны, если человек находит в себе смелость выйти, ему потом становится намного лучше, потому что это твоя маленькая победа. Лучший день для того, чтобы сделать камин-аут, это вчера. Мы, такие, как мы есть, и все должны нас воспринимать такие, как мы есть.